Андрей Равилович, добрый день. Вот так незаметно уже и пятая игра 1/8 финала. В год единства народов России мы заметили, что наши участники, которые интересуются историей, принадлежат разным национальностям. Ну вот это тоже одна из отличительных черт нашего проекта. Если я вспоминаю в первый год, конечно, в основном были ребята из татарских школ, татарских населенных пунктов, то сегодня я смотрю, есть ребята чувашской национальности, есть ребята мордовской национальности. Я уже не говорю о том, что очень много ребят русской национальности. Это на самом деле как раз показывает, насколько ребята интересуются историей родного края. Меня, как ведущего программы, это, безусловно, радует. Это же здорово. Ну тогда вперед, ребята уже на площадке. Добрый день, дорогие мои телезрители, добрый день, дорогие друзья. Я вас приветствую на лучшем конкурсе, который носит название «Историко-культурный конкурс Тархан», организованный Министерством культуры Республики Татарстан совместно с Институтом международных отношений и истории и востоковедения Казанского федерального университета. Сегодня у нас пятая игра, и я с большим удовольствием приглашаю участников пятой игры. Встречайте, Егор Колосов, город Бугульма, Амелия Галиуллина, Апастовский район, Амирхан Исхаков, город Казань, Карина Мударисова, город Бугульма, Динара Хазиева, город Нижнекамск. Здравствуйте, дорогие ребята. Здравствуйте. Здравствуйте. Жигиттер, Кызлар, как настроение? Готовы к игре? Готовы. Да. Напоминаю, что главный приз конкурса просто потрясающий. Это стать студентом Казанского федерального университета, Института международных отношений, истории и востоковедения по двум специальностям и направлениям. Это история и культура тюркских народов, а также экономика и политика тюркских народов. Напоминаю, что по результатам сегодняшней игры следующий тур в 1/4 финала пройдут 3 участника. Конечно, у нас будет определять наше уважаемое жюри. Это Чулпан Хамитовна Самматова, кандидат исторических наук, доцент кафедры отечественной истории и архивоведения. Это постоянный наш эксперт Ленар Фергатович Абзалов, кандидат исторических наук, доцент кафедры истории Татарстана Института международных отношений, истории и востоковедения Казанского федерального университета. И с особым удовольствием я представляю Азат Фуатович Назмуддинов, предприниматель, основатель сети ресторанов «Костовы». В этом году в России объявлен год единства народов России. Поэтому это некий лейтмотив будущего содержания сегодняшней нашей игры. Ну и перед тем, как начать эту игру, мне хотелось бы, чтобы вы произвели положительное впечатление, оставили у членов нашего жюри. Я выбрал историю, потому что для меня история – это инструмент. Я даже в эссе написал про это. Инструмент для того, чтобы не повторять ошибки прошлого и идти в светлое будущее. Отлично, отлично. Так, Амелия у нас приехала из Апастовского района. У тебя есть какая-нибудь такая красивая мечта? Ну, у меня есть много целей, и мечта, конечно же, есть. Какая, если не секрет? Ну, я хочу поступить в КФУ, Так, связать свою жизнь в большей части с историей. ну это очень красивая мечта, и я надеюсь, что она у тебя осуществится. Амирхан, Сямсис. когда у тебя возник интерес к истории? В 3 классе. Я наткнулся на какое-то видео, которое более простым языком пыталось объяснить тему Второй и Первой мировой. Карина, в твоем эссе мне тоже запомнилась одна фраза. Память, она имеет начало, Но не имеет конца. конца. Это философские твои рассуждения. Что ты имела в виду? То, что у памяти есть какой-то определенный момент, о котором мы должны помнить. И каждый человек должен помнить историю своей семьи для того, чтобы сохранить культурную ценность. Ну и, наконец, Динара. Мне нравится предмет история, я увлекаюсь им, изучаю. Так, ну что, к игре готовы? Назар. Да.
Тема, вы знаете, посвящена Казанскому краю во второй половине XVI, начала XX века. Собственно, вот по этому большому периоду, в рамках которого и формировалась многонациональная общность на территории Казанского края, да, и составлены вопросы. Значит, первая игра – это электронная викторина. Я зачитываю вопрос, и вы должны выбрать правильный ответ из 4 предлагаемых вариантов. За правильный ответ вы получаете 3 балла. Тот, который ответит первым, получает бонусный, дополнительный 1 балл. Условия понятны, ребята? Да. Да. Первый вопрос нашей электронной викторины. Укажите крепость, не входившую в Закамскую оборонительную линию. Белярск, Городище, Заинск, Мензелинск. Все, ответы получены. Первым у нас ответил Амирхан. Да, я смотрю. Амирхан. Я выбрал первый вариант ответа. Это Белярск, потому что он не находится за Камой, а находится в Алексеевском районе. Так, Амелия. Второй вариант — Городище. Если я не ошибаюсь, то в источниках было написано про Городище. Понятно. Ну что, ответы разные. Ленар Фератович, И пожалуйста. ответы разные и весьма интересные. Здесь логика какая должна быть? Закамье. Какие города Татарстана располагаются в Закамье? И какого города нет? Да? И правильный вариант ответа здесь Городище. Ну что, правильно ответил у нас Амелия. Переходим ко второму вопросу. В связи с какими событиями нагайбаки Челябинского уезда основывают поселение под названием Париж? В связи с Аустерлицким сражением, Бородинским сражением, заграничными походами 1813-1814 года и 4-й вариант – венгерским походом 1849 года. Блестяще. Так, ну, Динара, какой вариант ответа ты выбрала? Третий. В источниках было написано то, что заграничными походами 1813 и 1814 годы. Логика мне понятна. Вот у нас дольше всех думала Карина. То, что так долго думала. Ну, мы когда сюда ехали, я разговаривала со своим учителем, и как будто бы диалог про это зашел, и я пыталась вспомнить. Ребята, надо думать, какая военная кампания могла быть связана с Парижем или, по крайней мере, завершиться завоеванием Парижа. Да? После того, как мы разгромили Наполеона, мы стали добивать эти войска где? На территории Европы. Да? Это у нас называется заграничные походы, которые завершаются взятием, скажем так, Парижа. И правильный ответ у нас. И номер 3. Я при этом добавлю, чтобы правы были все. Активное участие в заграничных походах принимали участие татарские воинские формирования, в том числе нагайбакские. Да, кто такие нагайбаки? Кто мне скажет из вас, кто знает? Если я не ошибаюсь, народ, который, говорят на татарском языке, но исповедуют христианство, если я не ошибаюсь. Это православные, да, нагайбаки. Это потомки нагайских татар, которые приняли православие. И вот нагайбаки – это же те же самые казаки. Да, это военные сословия. Они впервые в истории России, все участники были награждены медалями за взятие Парижа. Так, ну что, молодцы. Вопрос номер 3. В каком году в Казани было основано Адмиралтейство? Вариант ответов: 1714, 1718, 1719, 1722 год. О, уже некоторые ответили, пока я читал. Егор, какой вариант ответа ты выбрал? Ну, честно говоря, нутром чуял, вот поэтому выбрал. То есть по интуиции? Да, по интуиции. Какой вариант ты выбрал? Второй. 1718 год. 1718 год. Карина долго думала. Но у меня под вопросом был 1714 и 1718. Я когда просматривала даты, вот что-то, в голове под сомнением Ты было. выбрала вариант номер 1. 1. Это 1714. В принципе, это 18 век, да, это строительство военно-морского флота, который начал император Петр I. В Казани открывается Адмиралтейство в 1718 году, и поэтому ребята, которые выбрали этот ответ, они совершенно правы. Правильно ответил у нас Егор, Амелия, Амирхан, Динара. Карина, ничего страшного. Следующий вопрос исправит ситуацию.
Вообще я вам скажу так. Казанское адмиралтейство сыграло ключевую роль в формировании военно-морского флота Российской империи. Это два города, Казань и Воронеж, которые, собственно, обеспечили военно-морскую мощь для Российской империи. И даже более того, тот лес, который валили в Казанской губернии, он также шел на строительство уже Воронежского адмиралтейства. Понятно? Понятно. Поехали дальше. Вопрос номер 4. Кто из казанских церковных иерархов был избран патриархом московским и всея Руси? Гурий, Гермоген, Герман, Тихон. Карина, какой вариант ты выбрала? Второй. То есть Гермоген. Да. Так, Динара, как ответила у нас? Я выбирала между Германом и Гермогеном. Гермогеном. Вот я смотрю, у нас Амирхан опять первым ответил. Ты уверенно ответил, я так Да, полагаю? вчера вечером это повторял. Гермоген был казанским и астраханским митрополитом с 1589 по 1606 год, после чего его назначают патриархом московским и всея Руси. Он на этом посту он прослужил до 1612 года. Учитывая, что Амирхан так серьезно готовился, может, он ответит на вопрос, какими событиями в истории России связана деятельность Гермогена. Со смутой. Совершенно верно. И правильно у нас ответили Амелия, Амирхан, Карина и Динара. Так, ребят, ну и последний вопрос этой викторины. К какому году относится так называемая авантюра Никанора Шульгина? 1603 году, 1605 году, 1608 и 1611 году. Так, Амирхан в этот раз дольше всех думал. Хотя вроде тот же период смуты. Быстрее всех ответила Амелия, да? Амелия, какой вариант ответа ты выбрала? Я выбрала 4-й вариант, но я думала между 3-м и 4-м. Но я про это читала и больше склоняюсь к 4-му варианту. 1611 год. Егор, какой вариант выбрал? Второй. Ну, где-то я видел эту дату, получается, и мне кажется, что это правильный ответ, честно говоря. Ребята, действительно, вопрос может быть непростой, но дело в том, что вот все эти даты и события связаны с непростым периодом в истории нашей страны, да? С эпохой смутного времени. И авантюра Никанора Шульгина, дьяка Никанора Шульгина, относится к 1611 году. По инициативе Никанора Шульгина был убит воевода Богдан Бельский, который выступал против идей Никанора Шульгина. Казань занимала непростую позицию по отношению к тому, что происходило в центре, да, в Москве. И правильно у нас ответили Амелия, Амирхан и Динара. Так, ну что, ребят, подводим некоторые итоги. Амелия 18 баллов, Амирхан 14 баллов, Динара 12 баллов, Карина и Егор по 6 баллов. Переходим ко второму туру нашего конкурса. Перед вами 4 категории вопросов. История, политика, культура, география. В каждой категории вопросы 3 уровней сложности. Право выбора категории предоставляется победителю первого тура. Амелия, какую категорию ты выбираешь? История 5. Итак, ребята, внимание, вопрос. Укажите татарское название сельскохозяйственного орудия с металлическим лемехом, которое было удобно при вспашке целинных земельных участков. Так, Амирхан? Это сабан или же плуг. Задам тебе традиционный вопрос, который напрашивается. Какой народный праздник татарского народа Сабантуй. связан с этим орудием труда? Сабантуй, сабантуй. Сабантуй. Амирхан молодец. Был дан правильный ответ. Действительно, плуг или сабан в нашем регионе известен с глубокой древности, с булгарских времен, и использовался вплоть до начала 20-го столетия. И Амирхан получает 5 баллов. Да, конечно. Амирхан, тебе переходит право выбора категории. Выбирай. Культура 7.
Кому принадлежал представленный на фотографии дом, в котором на одном из литературных вечеров 7 сентября 1833 года побывал Александр Сергеевич Пушкин? Ну, кого еще из знаменитых людей той эпохи, посещавших этот особняк, вы еще можете назвать? Тамирхан? Фукс? Карл Фукс? Карл Фукс. Так, тут еще есть продолжение вопроса. Кто из знаменитых людей этой эпохи еще посещал? Как раз Боротынский там был. При встрече с Пушкиным, если я не ошибаюсь. Ну, коллеги, что, как? Действительно, дом принадлежал Карлу Фуксу, профессору, в свое время ректору Казанского университета. Так что Амирхан молодец. Дальше поехали. Так, Амирхан, выбирай. Политика 5. Укажите имя одного из руководителей татарской молодежной организации «Таңшылар», созданной, как известно, в 1905 году. Амирхан? Это мой любимый писатель татарский Каяз Хаки, также Сагит Рамиев и Фуат Токтаров. Фуат Токтаров. Так, ну что, есть что-то комментировать, нет? Амирхан дал исчерпывающий ответ. Я бы сюда добавил еще Шакира Мухамедьярова. Ах, да. Ну, а также их журнал или газета «Там Йылдызы». А, собственно, поэтому там Таңшылар и называлось. Все правильно, Амирхан, блестяще, отлично. Получаешь 5 баллов. За тобой остается право выбора категории. География 9. О, а ты уверен, что вы сможете ответить? Ну, давайте попробуем. В каком университете получил высшее образование известный татарский общественно-политический деятель Садри Максуди? Выпускником какого факультета он являлся? Садри Максуди получил высшее образование в Сорбонском университете. Это вместе с Юсуфом Акчурой. И Какой факультет он закончил? юридический. Также затем он в том же университете преподавал как профессор уже по миграции. А также он преподавал в Стамбуле и Анкаре. Ну и такой... И там, более того, ты, наверное, этого не знаешь, когда он закончил Сорбонну, он тут же защитил диссертацию, правда, по социологии, и возвращался в Казань через Санкт-Петербург, и в Санкт-Петербурге его избрали почетным членом Российской академии наук. 9 баллов получает Амирхан. Так, выбирай категорию. Культура 5. Изображенные на иллюстрации учебные заведения города Казани в 1850-1889 годах превратилось в крупный центр мусульманского образования, в котором, кроме традиционных дисциплин, преподавались математика, астрономия, история, ну и другие дисциплины. Дайте название этого учреждения. Оно связано с именем. Так. Может быть, это Медресе Мухаммадия? Медресе Мухаммадия это было бы слишком просто, ребята. Марджинья? Тогда? Марджинья. Совершенно верно. Ну что, 5 баллов. На этом второй тур у нас закончен. В результате первого-второго тура Амирхан 45 баллов, Амелия 18 баллов, Динара 12 баллов, Карина и Егор пока по 6 баллов. Наш последний конкурс посвящен чтению литературы. Мы подобрали вот классиков татарской литературы, достаточно известных, великих. Это Муса Джалиль. А сколько лет ему в этом году-то исполнилось? 120. 120. Это сборник стихов Гдбалы Тукая и проза Фатыха Амирхана. Ваша задача – прочитать небольшой отрывок. Члены жюри по 5-бальной шкале будут оценивать, как вы это прочитали. Егор, начинаем с тебя. Кого выбираешь? Муса Джалиль. Муса Джалиль на русском языке. На русском. А жюри называет страницу. Страница 200. Тюремный страж. Казань. Монолог Ядкар-хана. Он ходит, сторожа мою тюрьму. Две буквы «Э» блестят на рукавах. Мне в сердце словно сбивает гвоздь. Его тяжелый равномерный шаг. Под этим взглядом стихло все вокруг. Зрачки не упускают ничего. Земля как будто охает над ним. И солнце отвернулось от него. Спасибо большое. Это бессмертные моабитские тетради. Амелия. Муса Джалиль на русском языке. Пожалуйста, зачитайте строки с 90-й страницы.
Песня ручья. Ручей поет, струится под горой, в густой осоке исчезая вдруг. Звенящие песни сладостной водой поет он все живущее вокруг. Земля цветет, испив его воды, купаются в нем ветки ивника, и соловьи поют на все лады, их вдохновляет песня родника. Спасибо. Амирхан. Ну, не то чтобы тезка, Фатих Амирхан, да? Ну, почти. Почти. Конечно. Ну, ладно. Татарша. Татарша. Жігітлер қойса бит. Иленче бит болсын. Театр ва музыка кысмыннан карап, бу көн хезмәт әһле клубында дөнья мәгъишәтчеләр дигән бер комедия ва ахырдан тәҗвидче мутаракки дигән бер водевиль уйналачак икәнен һәм шәһәр театрында татар бәйрәме хөрмәтенә алмашыну көннәрендә татар яшьләренең тормышы дигән трагедия куелачагын ва берничә җирләрдә татар уенчыларының мөшәррәкате белән зур-зур концертлар биреләчәген һәм дә татар операсы бу ел гыйнвар башына кадәр шәһәремезгә килмәячәк икәнне белдем. Рахмет, Амирхан. Бирге рахмет. Так, Карина. Давайте Габдулла Тукая. Карина, зачитайте с 60-й страницы. Лошадей в упряжке пара, на Казань лежит мой путь, и готов рукою крепкую кучер вожжи натянуть. Свет вечерний тих и ласков, под луною все блестит, ветерок прохладный веет и ветвями шевелит. Тишина кругом, и только мысли что-то шепчут мне. Дрема мне глаза смыкает, сны витают в тишине. Вдруг, открыв глаза, я вижу незнакомые поля, и разлуку с отчим краем всей душой почуял я. Спасибо. Ну и Динара. Мусат Джалиль на русском языке. 250-я страница. Друг, не горюй, что рано мы уходим. Кто жизнь свою, скажи, купил навек? Ведь годы ограничены той жизнью, которую избрал сам человек. Не время меж рождением и смертью одно определяет жизни срок. Быть может, наша кровь, что здесь прольется, прекрасное бессмертие исток. Спасибо. Я обращаюсь к жюри, я называю имя участника, вы по пятибалльной шкале оцениваете. Итак, первый у нас читал Егор, 5, 5, 5. Максимальное количество баллов. Амелия, 5, 5, 4, тоже очень хорошие баллы. Амирхан, 5, 5, 5. Карина, 5, 5, 4. Итак, Динара, 5, 5, 4. Так, ну что, ребята, наступает некий волнительный момент. И Карина, Егор получают 20-21 балл. Дарим вам подарки, которые нам предоставило Министерство культуры Республики Татарстан. Динара 26 баллов, Амелия 32 балла, ну, Амирхан у нас ушел с большим отрывом. Но это максимальное количество баллов. Ребят, я очень рад за вас. Победители у нас получают также подарки и также получает основной приз на сегодняшний день. Это пайза, она пока деревянная, это пропуск в следующий тур, 1/4 конкурса. Ну и мне хочется от своего личного имени поблагодарить наших дорогих телезрителей. Оставайтесь с нами. До свидания. Я планирую приехать на следующий год, и уже будет меньше волнений, и я думаю, я пройду уже на второй тур. Ну, Рамилям Фасимовна, получается, она направила меня в Тархан. Вот благодаря ней я здесь.